Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cherry, cherry lady, going through emotion. Love is where you find it, listen to your heart. Cherry, cherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Здрасте. Как же хорошо. Just run away, run, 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 run. Лучочек суховатенький какой-то. Добавим кислоты с комарами. Лимончиком он там сейчас себя найдет. Прям очень вкусненькая и очень мягонькая. Все в пакете. Опа. Как всегда, волки на месте. Кормлю эту молодежь. Вон красавчики какие, да? Красавчик. Он второй прячется. Тут мусор еще не убирал. Приятного мне аппетита. Это для красоты. Буду пить молоко.
Мальчик в утренней росе цветок, соловья запев свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю, по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка, земля белая, березника, для меня святая Русь, для других занозника. Матушка, земля, ой, белая, березника, для меня святая Русь, для других занозника. Вот это вот целая луга. Это называется чебрец. Кто не видел его, как он растет, вот он, вот такой вот. Вот он цветет. И вот тут нормально. Везде. Сейчас надергаю, пойду пить чай. Машина фиг знает где. Где-то аж, ну, там, в километре стоит. Все, дергаю и иду. Какой яркий звук. Короче, меняем место дислокации. Спасибо. Задолбали. Я снимаю, показываю, какой классный Китай, а вы тут со своими дурацкими правилами, короче, высказываем и все. Ладно, едем так. Ну что, мы в новом месте. Переехал вчера вечерком, фотку скину сейчас. Красота, тишина, но что-то здесь жарковато. Уже. Ну ничего страшного, мы эти посылки можем переслать на другую почту, в другой город. Наша задача сегодня добраться до какой-то цивилизации, набрать воды нужно срочно прямо. И купить продукты для питания. Тепло, надо подстричься. Я же домовенок Кузин. Между нами память и туман, ты как во сне. Ты как во сне. Наверное, только дельтаплан поможет мне. Поможет мне. Наивно это и смешно, но так легко. Чебрец еще молодой, мелкий. Там прям крупный был. Ах, красота. Ну и все, отчаливаю я в сторону дома. Все остальные выпуски будут, наверное, более технические. Расскажу проблемы, какие с автодомом случаются. По финансам, как можно встрять. Как работает батарея. Железофосфат, бытовой холодильник нужен здесь или нет. Ну, в общем, все мелочи, все нюансы буду рассказывать. Все, друзья, всем спасибо за просмотр. Кто со мной? Мы идем дальше куда-нибудь. Куда-нибудь спать. Что-то вроде бы спал, да не выспался. Все, всем пока. Сижу, думаю, может набухаться. Ну, скучно без бухла. И вам, и мне. Не почудить. Без бухла скучно жить.